Не снимай, не выкладывай. 22 октября, чуки-бочки. Приехали с папиком в гараж. Сейчас буду закрывать гараж. Взяли вот лесенку, пылесос. В общем, после того, как мы с батей утеплили помещение стало дико невыносимо жарко. Представляешь? Так вот, на торцевой стене, где я сижу, где барабан, там есть вентиляция. Я, когда заезжали мы в эту комнату, я ее просто тряпкой вот так сверху забил. Он там есть. Я хочу сейчас так вот, там специально такой дефлектор стоит, все закрываешь, его открываешь. Он высоко, поэтому лестница вот. Я сейчас залезу, прорежу вот так тряпку и посмотрим, вообще тянет воздух туда или обратно. Если тянет, хорошо, если нет, поставим туда вентилятор, короче. Вот я только не знаю, это приточная или выточная вентиляция. Ну, короче, определим, куда оно тянет. И если что, добавим туда вентилятор, потому что невывозимо. Сейчас, правда, еще тепло на улице, но батареи греют еле-еле, но 25 уже внутри. Короче, вентиляция была закрыта. Попробовали. То есть ни оттуда не дует, ни туда. Надо вентилятор ставить. Короче, проблема в том, что вентиляция-то вроде бы как есть, но она вроде бы как забита, потому что ни с нее не дует, ни туда не дует. То есть воздух стоит. Я, короче, думаю сделать вентилятор, и пусть он туда как бы засасывает воздух. Но я не знаю, будет с этого толк какой или нет, потому что туда... Ну, куда он там будет дуть, если она забита в хлам? Короче, вот добавила здесь кабеля вот столько, чтобы вон до той вилки хватило, до розетки. Попробуем сейчас как-нибудь его туда притулить. Я не знаю, как у меня это получится вообще. Может, будет слегка выпихивать воздух отсюда. И то ладно. Снаружи нас, здесь все муляж, все мир. Короче, вот эту рамочку я что-то затупил. Ее надо было тоже тряпкой законопатить. В общем, просто прилепил вентилятор, все остальные дыры залепил тряпкой. Не знаю, насколько хватит этого вентилятора. В общем, постарался прилепить прям. Мне уже надо к уроку тут готовиться, а я тут все по лестницам лазю. Налепил, конечно, без этого никак вообще. Соплей. Ладно, чуть попозже этим займусь. Ой. Дует он туда, короче, внутрь. Видишь, как приделан прям четко. Может быть, будет немножко здесь это посвободнее дышать. Не хотелось бы здесь задыхаться, блин. Прям вообще. Хочу вот эту штуку, короче, поставить куда-нибудь вот сюда. Ну, сейчас место найду. Составляешь потихоньку. Решил чистить сидушку от щепок. Видал как? Просто начисто. Вообще пофигу на этот скотч. Короче, кто-то писал, что зря ты им обшил, что заколебешься из него щепки, волосы выдирать. Прав был на 100%. Вот если в жопу что-то вонзится, какой-то щепка какая-то, ты ее за 5 секунд не вытащишь. Она тебе будет на протяжении всего концерта мучить или репетиции. Я тебе вчера не снял, как я домой приехал и вскрывал этот блок питания. Я же его с этим суперклеем заклеил. Если бы ты видел, как я его вскрывал, это просто жесть. Ну все, потом просто припаялся.
Припаял на место делов-то. Какая-то швабра звонила с МТС. И прям сразу запись это видео останавливается. Я в шоке прям. Нифига себе. Послал ее куда подальше. Короче, у меня глючил блок. Я хотела его менять. Оказывается, вот здесь проводочек отпаялся. И он вот так вот прям буквально касался вот так. Туда-сюда, туда-сюда. То работает, то не работает. Теперь все время работает. Короче, классно, смотри. Метроном отсюда буду запитывать. Пульт отсюда. Так что вот так вот теперь. И вот эта байда теперь тут светится. И это тоже. Вышел на ту сторону, где сам короб находится. Там такой грохот стоит от этого вентилятора. Прям. Я, наверное, думаю, что соседи сначала бросятся искать, где это такое. Где это вентилятор завелся. Или начальник пойдет завтра по коридору. Допустим, когда я здесь буду. Вот я туда ушел в конец коридора, и там слышно, как он молотит, прикинь. Занимался с ученичком. Валю домой. Прикрутил часы. Так, а завтра у меня опять репа, поэтому я с утра приеду, позанимаюсь, а потом на репетицию. Тут у нас 2 репетиции в неделю, опять без баса. А вот уже на следующей неделе с басом. Слушай, помогает вентилятор. Помогает. Становится прямо это, дышать легче. Все, пока. Не снимай, не выкладывай. 23 октября, девчонки, мальчишки. Еду на базу. Пришла мне вот эта вот вайда. По-моему, это полная хрень. Ну, тут еще этикетка была. Типа вот смазка есть. То есть, чтобы ты для полного счастья еще куртку вымазал об замок об своей двери. Тут наборные пластины. Типа, если должно быть пятно контакта, типа 1,5 миллиметра от замка. Если типа будет меньше, то подкладывать пластины. По-моему, это полная хрень. У меня ерзает задняя дверь. Я просто уже не знаю, что с этим делать. Вот купила эту хрень. Попробуем. По вот этой сточной поверхности видно, что замок работает вот по этой штуке. То есть, по идее, вот эта хрень должна стоять вот здесь. Но предлагается ее поставить вот сюда, короче. Все, я ее вымазал. Короче, надо намазать смазку и смотреть на то, какой будет, как это сказать, шириной след. Попробуем, намазюкаем чутка. Сильно много не буду мазать. Ага. И главное потом, куда ее девать, блин. Тоже вопрос. Прям интересно очень. Посмотрим. Закрывается. Полетела волосня. Я вообще не вижу следа. А, нет, вижу. Вот, видишь, намазюкалась. Можно еще одну подставить. Там их 2 уже, дистанционные типа. В принципе, ширина как бы нормальная. Только мне теперь неохота ее снимать, потому что она грязная. Ну, посмотрим, поездим. Ну, сюда еще возил. Слушай, реально изменился звук закрывания дверей. Слышишь? Исчез вот этот звон. Хотя у меня здесь дверь, она и так не звенела, в принципе. Стало туго закрываться. Я думаю, должна перестать ерзать. Ладно, пошли на базу. Как бы теперь не вляпаться сюда. В общем, до дома поедем, когда послушаем, будет ли задняя дверь скрипеть или нет. Андрюха забрал свои комбари. Видишь, пусто. Теперь Пашка еще должен забрать свои. И все. Будем делать какую-нибудь перестановку.
Ну-ка, а это что? Просто разноцветное моргание. А это? А пусть моргает, короче. Не, эпилепсия какая-то, ну тебя в баню. Белый. А, медленно. Ну, медленно, это мне нравится. Я хотел подзубрить песенку. И я некоторые песни расписал. Так, надо выключить. Тут не жарко, в принципе. Вот так вот раз. Выключатель надо приделать. В общем, некоторые песенки расписал по-простому прям. А когда стали играть на репетициях, понял, что они сложнее, чем показались мне на первый раз. Поэтому надо подзубрить немножечко. Так. Может быть, эту установку чуть поближе переколотить сюда. Посмотрим. Вот Славкина кастрюля здесь. Я не знаю, с носками, видимо, его дочки или сына. Пакет тоже его. Не знаю, и вон стол под диваном тоже его. Не знаю, зачем он тут оставил. Не особо понимаю, куда это девать теперь. Туда пока запихаю. Вот этот чемодан, это Пашкин. Это провода не знаю чьи. А это мог мне пригодиться, всякие приколы тут по электричеству. Такие вот штукенции. Не знаю, что это такое даже. Не могу представить. Какие-то прибамбасы для соединения проводов. Приколюхи какие-то вот такие, прикинь. Засунем куда-нибудь. Пригодится. Стол бы какой-нибудь сюда зафигарить. Хочу сделать предбанник с еще одной дверью, чтобы отсечь звуки. Это, конечно, сложно выполнимо. И будет загромождать тут все. Диван помешается. Возможно, диван подвинем сюда, чуть ближе. Вот. Трюмо, не знаю. Оставим, может быть, в прихожке. Тут все зашьется, короче. И здесь сделается одна дверь. Чтобы отсечь шумы отсюда. Чтобы сделать как можно тише то пространство. Как тебе такое? Кучу денег надо. Ну, зашить, потом минватой все завалить там. Сделать дверь. Ну, такой план. Не знаю, когда это все воплотится. Но буду к этому стремиться. Заехал на гору, чтобы антифриза долить. Клон как тебе? Открыл радиатор, блин. А там 5 капель даже не влилось. То есть, ну прям нормально так. Хочу сейчас прогреть, чтобы термостат открылся. И посмотреть, сколько нужно будет долить. Задолбала булькать печка, короче. Не знаю, что уже с ней делать. Как будто не хватает антифриза, блин. Но его там хватает. Да, потому что не могу долить. Вот я сколько долил. Получается, первый раз, когда купил, долил. И она все равно булькает. Сейчас не булькает, потому что машина вот так стоит. И заполнилась как бы она. Но радиатор, термостат закрыт, поэтому радиатор полный. Сейчас как он откроется, короче, и уровень уйдет. Куртку 2 дня стирал, короче, не мог выстирать. Выстирал. Сейчас выможу. Короче, я отсюда замок поставил на ту дверь. Здесь у меня в этой антишумке все. Ни хрена себе. Стою на горе и ничего не могу понять. Почему у меня полный? Долить нечего. Нечего доливать. Сейчас будем слушать, ерзает задняя дверь или не ерзает. Смотри, как эта дверь стала закрываться. Смотри. Видал, блин? Просто. Как на Тойоте почти. Ну, она еще звенит, как барабан. Ее тоже надо заклеить всю. И руль скоро придет. Так что все будет хорошо. В общем, я только с горки скатился. Уже слышу, что дверь как ерзала, так и ерзает. А может быть, это вообще не дверь. Хрен его знает.
Слышь? Слышь, это? Ничего не изменилось вообще. В общем, не знаю, что делать с этим скрипом. У меня ни на одном кубе такого не было. Такого, чтобы что-то прям, знаешь, как будто вот весь этот короб, который сзади, вот этот вот, он ерзает вот так вот, как будто бы. Такое у меня ощущение. Я не знаю, что это ерзает. Вот эта штука очень круто уплотняет дверь, вот это вот. То есть она не просто как бы замок защелкнулся и все, а она прям уплотняет этот замок. То есть дверь прямо засаживается в клин в такой, понимаешь? То есть дверь не должна ерзать, по сути, а она ерзает. Где она ерзает, я хрен. И дверь ли это, я не знаю. Короче, дел тут дофига в этой машине еще. Вот с этой байдой разобраться, слушай. О. Какое-то проскрипывание какое-то. Я думаю, это эти подшипники стоек. Как они называются? Опорные подшипники. Но иногда этот скрип вылазит, когда ты просто переезжаешь через какое-то препятствие. Рейку, само собой, менять. В общем, я просто сейчас офигел с того, что, заменяя подрамник, мне надо поменять, смотри, сколько сайлентблоков. Задние сайлентблоки этого подрамника раз. Задние сайлентблоки рычагов. Задние сайлентблоки рычагов 2. Уже 4 сайлентблока. Передние сайлентблоки рычагов 4, 5, 6 сайлентблоков. Что еще? Все. Сайлентблоки передних рычагов, кронштейнов, подрамников мы поменяли. Каждый сайлентблок стоит по 1000. От 800 до 1000. На что нарвешься? Так что, блин, не получится прямо вот так скопом раз и сделать машину. 24 октября, девчонки, мальчишки. Не знаю почему, но мне вот эти штуки показались маленькими. Сейчас открою. То есть я заказывал на 8. Ну, вот я смотрел. И никак тут 8 не увидел. Но когда вот пришел в машину, одну взял, пошел, вставил куда надо. И оказалось, что это оно. Прикинь. Так что у меня теперь есть 19 штук. Одну я уже вставил. Красота. А я сказала, что сегодня 24 октября, девчонки, мальчишки. Так символично разбилась вот эта хрень, которую мы завоевали в 2018 году. Упала, короче, несмотря вот на такую дикую толщину, просто раскололась, как дала трещину, собственно, как наша группа. У нас есть еще одна, между прочим. Вот она, прикинь. Это за другой этап. Екатеринбург. Это, правда, поценнее было. Москва. Да кому они нужны сейчас? А как тебе такое, например? Вы на меня не обижайтесь, если что. Но приводы на базу подписчиков окончены. Просто, есть подписчики, которые живут недалеко, в области, например, в другом городе, но проездом. И вот им непременно нужно быть на моей базе.
Вот. Ну, как бы я с этих пор завязываю с этим. Никаких посещений культовых мест больше не будет. Вот. Хватит с меня. Есть такой тут типок четырехрукий. В общем, как я расписываю песни? Давай посмотрим. Вот, например, здесь что ты видишь? В песне есть 4 основных бита. Все остальное вокруг них я могу сам накручивать брейки. Там я не расписываю, они мне нафиг не нужны. По усмотрению, короче, играю. Вот, 4 основных бита, например. Дальше. Вступление 2 такта без барабанов. Написано. Вступление с барабанами, 12 тактов, ритм 1. Окей, окей. Дальше. Тут еще какое-то под вступление. Маленькое такое. Маленькое вступление. На 3 такта. Ритм номер 3. Что у меня значит 3 плюс 1? 3 такта играю, 1 не играю. Куплет. Чего тут я написала, не понимаю. Короче, 9 тактов. Шуршу тарелками, не более. Проигрыш. Второй. Биток номер 2. 8 тактов. Все. Опа-на. Расписал 2 песни, короче. Хотел сходить в машину за салфетками, барабан протереть. Вышел, а там дождь шпарит. Подтирать надо вот это все говно. Штатив у меня сломался. Короче, второй штативчик, на который я вешал телефон. Все что-то... Я не понимаю, как это происходит. Просто развалился. Безнадежно затерянный в миссионных туманностях, в непроходимых галактиках космоса, в непроходимых галактиках. Мы окружены черными
Включил вентилятор, пусть вытягивает. Короче, не знаю, сколько я дублей сыграл. И ни одного правильно. Ну, не обкатанная песня еще так. Тем более тут это партия, та, что в записи отличается от настоящей. Поэтому немножко неудобно. Ну, в общем, нарежете кусочков. Короче, я устал. И я еду домой, и на сегодня у меня все, прикинь. Я стал такой ленивый. Ну, как ленивый? Я расписал 2 песни. Вот. Так что на репу приду во вторник, буду готов. Завтра у меня здесь урок. Сейчас подумаю, чем замучить ученицу. И поеду домой. Короче, придумал занятия. Вот эти. Все, короче, завтра в 12 встречаемся здесь. Пока. О, зарядил. Да? Как задолбает этот дождь иногда прям вообще. Вот до машины дошел весь мокрый. 3 часа дня, если что. Никакой не час пик, ничего. Это что такое вообще? Откуда это? 3 часа. Без 5 минут. Ничего не понимаю. Куда я сейчас должен ехать? Первый раз, короче, в наглую вот с этого ряда заехал. Просто вот так вот. На. И все. Пришли, короче, батины колпачочки. Ты видел такое? Пакет в пакете. Каждый колпачок в пакете. То есть сам колпачок в пакете. И еще в пакете. Там было написано, что это пластик. Но я уже слышу, что это железо. Отлично. Вот где пластик. Мне кажется, надо подогнуть эти штучки. Это железка. Железяка. Видал, как они у бати уже это сгнили? Прям вообще прогнило все. Так что вот. Правда, прикол в том, что резину уже поменял. И чтобы их поставить, нужно все колеса снова снять. Мне кажется, это не совсем интересное занятие для него. Достаточно сложное. Но я думаю, зиму он как-нибудь уж отъездит на старых колпачках. А летом уже поставит эти. Ништяк. Тебя люблю. Ненавижу, нет.